знойная женщина. Мечта твоя. Молодая вода уже не молода. Природа одарила ее щедро. Тут было все. И арбузные груди, и нос, и мощный затылок. Я не плачу и не рыдаю, на все вопросы я открыто отвечаю, что наша жизнь игра, и кто ж там виной, что я увлекся этой игрой. И перед кем же мне извиняться, мне уступают, я не смею отказаться. И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар? Девушка, почему такие необузданные желания? Женщину украшает скромность. И разошлись, как в море корабли.